Цей тропічний плід унікальний це один з найбільш калорійних продуктів, але водночас праяє схудненню. Що ж таке авокадо та з чим його їдять, будемо говорити з нашим експертом, а поки що сюжет. Авокадо грошовидний плід родом із Мексики. Ніжна м'якоть цього фрукту за своїми властивостями схожа на вершкове масло, а за поживними якостями її прирівнюють до делікатесної червоної риби. Авокадо один з улюблених продуктів 25-річної киянки Марії. Оскільки я вегетаріанка, а он заміняє м'ясо і рибу, Тому я стараюся їсти як можна чаще. Тропічний фрукт дівчина вперше спробувала два роки тому. Тепер використовує авокадо і для перекусу, і як інгредієнт для багатьох страв. Я готовлю разные салаты, я добавляю это в омлет. Я могу приготовить з ним десерт, коктейль, смузі. Авокадо у мене продукт номер номердіну маємо. Авокадо містить безліч вітамінів та корисних мікроелементів. Він сприяє роботі мозку, захищає від захворювань серця, печінки та діабету. Завдяки вмісту мононенасичених жирів та клітковини від авокадо неможливо набрати зайву вагу. А за цінні вітаміни м'якоть цього фрукту використовують у виробництві багатьох косметичних засобів. У нас в гостях лекар-диетолог Наталья Самойленко. Доброе утро, Наталья. Доброе утро. Действительно ли авокадо так полезен? Да, действительно, авокадо это продукт уникальный с массой полезных свойств и очень очень нужный нашему организму. Авокадо прежде всего отличается своей повышенной жирностью. Все, вероятно, слышали, что это невероятно калорийный жирный продукт, но абсолютно не страшный в плане нашего здоровья Почему? и веса, потому что жиры в нем особенные. Это ненасыщенные жирные кислоты, и именно эти кислоты оптимизируют жировой обмен, то есть они помогают улучшить липидный обмен, помогают снижать низить плохой холестерин в организме, повысить количество хороших жиров и тем самым является э, продуктом, который на самом деле помогает нам сохранить норму веса. И вообще на самом деле норма ведь вовсе не в жирах и в калориях, а в том, как продукт влияет на обмен веществ. И Он вот... помогает обмен веществ в авокадо. Или да. Ведь... да, помогает. Да? Он То... его ускоряет или То есть на самом деле авокадо великолепно влияет на обменные процессы. И я никогда не видела ни одного пациента, который бы набрал вес или лишние килограммы из-за авокадо. Скажите, а То тогда расскажите, как правильно употреблять авокадо? Например, это, это один авокадо в день, это долька авокадо, или это три авокадо в день? Ну, во всем хороша мера, конечно, и поскольку продукт лечебный, то дозировка, как и у любого лекарства, конечно, есть. И врачи назначают авокадо обычно по половинке дважды в день или один авокадо. В день мы можем абсолютно спокойно позволять себе и получать необходимый спектр минеральных веществ, витаминов, которые содержат авокадо. Ну и самый ценный ингредиент в нем, это, конечно же, полит жиры. Наша героиня употребляет его в салатах. Я не заметила, или, возможно, пропустила, если она его отдельно... Его можно употреблять, например, солью и лимоном, или там, с медом? Просто вот отдельно от салата, или вообще не, не смешивая ни с какими другими продуктами? Или его так и надо употреблять? Ну, на самом деле, авокадо великолепно сочетается со многими-многими продуктами. Его можно есть и отдельно, чуть сбрызнув лимоном, и в составе салатов, в сочетании с рыбой, с морепродуктами, он великолепно, великолепно смотрится. И по вкусовым характеристикам, и усиливая полезность этого блюда. А дети, цветы жизни. Как им авокадо употреблять? Как правильно стоит ли из какого возраста? Детям авокадо можно. Это фрукт не аллергенный. И авокадо э, в принципе это тот э, ну, редкий пример, когда у продукта практически не существует противопоказаний. Практически, практически. Но они есть, да. Индивидуальная непереносимость. Вот. <свят> Мы об авокадо рассказали так, что это действительно универсальный продукт. А давайте послушаем. У нас есть справочка про те, как авокадо потрапаю в книгу рекордов как як найпоживніший фрукти і взагалі наскільки він ще й афродизиак. Давайте дивитися потім продовжимо розмову. У складі авокадо міститься олеїнова кислота, що запобігає затримці холестерину в крові. Фрукт багатий на калій, фосфор, кальцій, натрій, магній. В авокадо рекордно велика кількість вітаміну групи В, Е, а ще провітамін А у 100 грамах фрукту 250 калорій. Фрукт калорійний через великий вміст жирів більше 20 грамів. Але ці жири є корисними. Вони засвоюються легко і швидко, без шкоди для фігури. Ну вот прекрасная информация у нас еще прозвучала в сюжете небольшом. Ой, у меня нож в руках, вы знаете почему? Я буду пробовать. А, Наталья будет рассказывать о том, как правильно выбирать авокадо, когда вы находитесь в магазине. Потому что я очень часто выбираю неспелый авокадо. Вот смотрите, наверное, это спелый, это, правильно? Да, это прекрасный плод. То есть он должен быть в меру мягкий, но не полностью разваливаться. У нас, когда мы выбираем mm -hmm. авокадо в магазине, мы обращаем внимание прежде всего на целостность кожуры. Она может быть от ярко-зеленого до темно-зеленого mm -hmm. окрас... темно окраски. Не должно быть повреждений, трещин, видимых вмятин. И если вы надавите мягко на плод, вы чувствуете, как он под. Да? Да, и вот да. это вот признак спелости. Твердый авокадо, он в принципе, если он не спел, он не пригоден к употреблению. Поэтому пусть дома полежит несколько дней, и в домашних условиях при комнатной температуре он дозревает. Ну а как его хранить, в холодильнике или не? При, при комнатной, комнатной температуре, температуре, да. А, у меня есть еще один вопрос. Как вырастить авокадо? Ну, потому что все говорят о том, ну посади косточку в дерево, в, в землю, она вырастет. Я не уверена, что я буду собирать э, э, авокадо. Ну разве но, только буду но наслаждаться если... деревом, как цыплятами. Цветочник. Ну, вот, скорее всего, в большинстве случаев это так и будет. То есть, для того, чтобы вырастить авокадо, никаких сложных приспособлений, приспособлений не требуется. Действительно, косточка прорастает, и сам побег растет очень-очень быстро. Но э, дойти до э, выращивания плодов, это не каждому под силу, потому что требуются уже определенные условия. Все-таки это тропический фрукт. Вы употребляете авокадо? Естественно. А есть у вас вот какой-то любимый рецепт? например? Ну, как вы? Я ем его исключительно вот в таком вот виде. Я разрезала э, лимон, соль и все. Я не люблю авокадо ни в салатах, ни где-либо еще. Я просто вот так. Вот. А у вас, может быть, есть? Рецепт? Я очень люблю сочетание авокадо с морепродуктами и с рыбой, mm. и с овощами. Великолепно смотрится. Кроме того, есть масса полезных соусов которые позволят разнообразить рацион обогатить его полезными микроэлементами витаминами жирами и заменить например привычные майонезы кетчупы и другие не совсем иногда полезные продукты ну например гуакамоле Ада э, авокадо смешивается з чесноком, специями, оливковым маслом. Хто ще не знає рецепт? Шукайте в інтернеті. Я нагадаю, у гостях у нас була лікар-дієтолог Наталія Самоленко. Відповідала на наше запитання. Ми дізнали сьогодні все про авокадо. Надзвичайний продукт, фрукт, а сніданок триває.